Всем привет, друзья! С вами канал Байки на островах. Сегодня к нам приехал наш постоянный гость Юрий, который попросил устроить ему хорошую, результативную рыбалку на налима. И вот наш ролик сегодняшний посвящен именно рыбалке на налима. Давайте посмотрим, что из этого получилось. Вот мы сегодня выехали на технике. Вот у нас тут техника, палатка. Вот у нас поставили палатку. Сейчас будем выставляться и ловить налимов. Будем пробовать на стук. Набрали тюльки, ершей, карасей, всего набрали. И будем пробовать. Если время останется. Если время останется, да. Сейчас у него жор, сейчас он будет клевать так, что не успеем бегать, наверное, да. Ну, дальше мы покажем, что у нас получилось. Погодка отличная. Отдыхаем. Скоро еще рыба начнет ловиться. Вообще будет шикарно. Вымотал, гад. Не, здесь глубина такая. Ох, красавец. Красавец. Нет, промерзло, не проходит этот груз. Ты, может, его опустишь, а то я ему сейчас... Так, еще, похоже, у нас тут поклевочка. Да, стал опять неправильно, Юр. Вот так, во. А так мы не материмся у нас на видео. Да. У нас видео смотрит У нас дети. бойкот. Просто пиши. Мои дети точно смотрят. Мои тоже. Строго. Не мелкие, нормальные налим. Здесь флажок сработал. Есть. Ну, конечно, есть. Если флажки не поднятые, да есть. Это хороший такой, судя по весу. Судя по весу нормальный. Такой. Да, сегодня ветерок присутствует. Красавец. Крючок не заточен. Класс. Видишь? Класс. Вон пропустили. Глянь, даже флажки не поднимает, да? Интересно. Ну, а что, они Хавает и стоит. Слушай, ну такой дрыгается. Такой бойкий, блин. Ух ты, какой красавец! Это, Класс! змеи подводные здесь собрались, а? Каждая. Вон, пошли к той, которая горит тоже. Ну вот наш результат за первую половину, скажем так, нашей рыбалки. Вот, сняли все, что было. 9 налимов, одного выпустили. Один сошел у нас, да? Да. Вот. И, соответственно, сейчас вот будем продолжать. Вот, уже спокойно бураны ездят по морю у нас. Лед стал хороший. Ну, мы продолжаем. Сейчас будет самое интересное. Как мы наловим на стуках. Вот, пользуясь случаем, хочу рассказать, какие снасти надо использовать при ловле налима. Конкретно речь пойдет о крючках. Ну, зачастую многие
конечно, привозят жерлицы, которые изначально в продаже, они оборудованы на щуку. То есть там стоит маленький грузик и тройничок. Тройничок, двойничок и так далее. Вот. Почему плохо использовать такие крючки при ловле налима? Потому что и тройник, и двойник налим проглатывает, и доставать его приходится у него из живота. То есть, когда вы вытаскиваете налима, не всегда вы можете подсечь это прямо после поклевки. Такая уж специфика. Поэтому вам приходится либо сменные поводки с собой носить, то есть отцепляете налима вместе с поводком, потом дома уже, когда разделываете его, вытаскиваете старый поводок. Либо, значит, как-то вскрывать рыбу на месте, что неудобно не всегда, потому что мороз и так далее. Поэтому, значит, я использую при ловле на... двойники еще, да, двойники еще плохи тем, что они, если они не спаяны между собой для удобства насаживания поводка, то если вы насадите приманку на один крючок, очень часто налим сдергивает вот этот вот крючок с поводка. Очень часто и уходит. Ну и, соответственно, вы теряете крючок, вы теряете рыбу, ну и рыба гибнет, естественно, потому что с крючком во рту она долго не протянет. Поэтому я всем рекомендую использовать такие крючки. Это обычный офсетник, но обратите внимание, какое длинное у него вот это место цевье, да? То есть, чем хорошо? Налим проглатывает приманку, и когда вы его вытаскиваете из воды, вот эта вот часть, она всегда торчит у нее изо рта. То есть вы всегда можете ее прихватить съемником, пассатижами и вытащить. Соответственно, опять же, чем он хорош, то что рыба не травмируется, и если, допустим, налим попадается маленький, которого необходимо выпустить, соответственно, вы спокойно вытаскиваете этот крючок и отпускаете налима. Вот такой совет. Такие крючки продаются, вот, и очень удобны именно для налима. Всем рекомендую. Ребята ходят. Как прекрасно на лиме рыбалка. Это превосходно. Это самое лучшее, что можно. Конечно, если знать, где его ловить. Ну да. И на что. Чем его, так сказать, приманить. Вот маленький попался на лиме. Малыш. Давай плыви бабушку за дедушкой. О, хвостом помахал. И еще папку с мамкой. Хвостом помахал нам. На прощание. Так, в лунку не пролез, боремся рядом. Так. Ну что, получилось зацепиться? Да. Так. Опа. Отлично. Посмотрим, кто у нас там сидит. Кто нас мучил? Он и в эту не хочет лезть. Хочет. Хочет, да? А ты леску подтянул или он за корягу зацепился там? Нет, он здесь был. Здесь был, да? Да, Слушай, бьет хорошо. бьет. То ли крупный какой-то. Коряга. А, вот. Так это у нас коряга клюнула? Не, налим вон там болтается. А, он вместе с корягой приплыл. О, какой О, хитрожопый, хороший. блин. Бывает и такое. Вместе с деревом, блин. Вместе с деревом, да, обмотал-то как хорошо. Угу. Операция продолжается. Хвост торчит он из пасти-то. Лезет потихонечку. Ну куда он? Давай, давай, да. Скользкий, падла. Хороший. Хороший налим. Фух. Хороший. О. Да, да, супер. Хвостик там. Это рядышком. Не хочет. Костян. Надо там рыбных давать. По башке ему. Не надо. Я понимаю. О. Так.
Ребята, у нас поклевка, поклевка. На одной и той же лунке уже 3 налима мы достали. Юра, ты подсек, да? Да. В этот раз подсек. Он хвостом наверх лезет, ты его отпусти и обратно. О, хороший. Пойдет. И он, кстати, не заглотил, я смотрю. Да. Особо. Отлично. Красота! О! Ребята, вот еще одна поклевка. Одну мы сейчас не сняли, потому что телефон разрядился. Сейчас подключили к пауэрбанку. Вот снимаем. Последняя лунка у нас. Ага. Да? Кивок. Ну посмотри, кто там, что. Давай посмотрим, чья там мордочка покажется. Что-то небольшое. А вот в предыдущей лунке мы вытащили хорошего налима. Который не хочет пролезать в лунку. Не хочешь пролезать, да? Не хочет, давай. Расширять. Ты ему лицо не расширь только. Будем надеяться. Так. Ну что, где он? Где-то рядом. Вот он. Вот он. Ой, маленький. Детеныш. Слушай, выпустим давай Давай его. отпустим, да. Да, таких мы опускаем, ребята. Только как бы его аккуратненько, блин. Ну ты аккуратненько ему просто вытащи крючок, там же офсетник. Стараюсь. Сейчас. О. Вот. Оба-на. А пошли в другую лунку отпустим. Какую? А где вода есть? А то он застрянет сейчас. Вот, ребята, а вот налиму мы только что достали вот из этой лунки. Вот. Очень хорошего размера, толстый. А эту красоту. А эту красоту мы выпускаем. Расти. Ползи. Оба-на. Все, пошел. Позови бабушку и дедушку. Продолжаем. Продолжаем. Солнце уже близится к закату. Уже становится красиво. Скоро будем ловить на удочку, надеюсь. Пока нет времени, просто бегаем от одной лунки к другой. Только успевай снимать. Налимов с поставушек. Да, неплохой. Слушай, какой активный клев-то пошел. Угу. А мы тут что-то стоим, пиздим. Хорошо, что я ершей наловил. Да-да-да. Смотри, это на дальний, который переставили мы сюда. Творит, да? Не хочет лезть? Что творит? Оба-на. Тоже хороший, неплохой. А. Выход крупного налима у нас, ребята. Ура! Ну что? Есть, есть. А ну покажите нам, кто там живет. Да, когда он бойкий, когда он только сел, конечно, он такой бойкий, как окунь. О, Какой! хорошенький. Вот это рекорд у нас! Да, Вот это рекорд! красотень. Килограммчика на 1,5. Угу. Ништяк. Слушай, клев начался, надо ловить на лучку, короче. Так. Ребята, еще перед началом проверки я говорю, 4. Я сказал, будет 5, 5. А, отлично. Сейчас Серега ему даст. Сейчас он ее все-таки схватит. Скажи Сереге, чтобы не подходил сильно. Ну что, не получается, да? О, смотри, бежит. Бежит? Ну-ка. Ну на, какого возьмешь? Ты маленький пока не кидай, а то он сейчас маленького сопрет. На, Киса, выбирай. Киса. Киса. Сейчас дядя Сережа ему даст. Киса. Этих маленьких он стырит. А что делать-то? Он уже и этого пытается утащить. Будлив, ну дай ему эту карасик. Ну еще, голодный пацан-то, смотри, рыжий. Не хочешь карасик? Хочет, Хочет, да он печёнку что-нибудь хочет. Да Ему нет. Серега обещал это паштет с печенки. Серега ему люлей обещал.
Из печенки? И резинкой перевязать яйки. О, бля! Стой! Бросил, вон, бери. Ты чё? Охренеть! Вот дает, а! Что-то ты мутный стал какой-то. Да? Да. Мы тут целый день ее ловили. Дай ему хоть ерша дам. Не, лучше ерша оставить, карася лучше дать. Сейчас карася дадим. Дай карася А дать. он жар хрен придет. Да вон он сидит, когда-нибудь. Вон он сидит. Ух ты. Иди сюда, будем тебя на живца ловить. Кс-кс-кс-кс. Иди сюда. Иди сюда, иди, ладно, иди сюда. Иди заслужил, говнюк. Иди, не буду кричать, иди сюда. Не буду кричать. Иди сюда, молодец, хорошо бегаешь. Ну мяу, иди. Он голодный. Ну на. Ну бросай, он сейчас возьмет. Так пойдет? Херак. Юр, ну как рыбалка? Понравилось? Да, все хорошо, все классно. Че поймали? Рыба, налим. На что приехали, то, в общем-то, это и поймали. Вот. Это Наши вот за сегодняшний ожидания день, оправдались. Да, вот такие налимчики. Ну, неплохие. Клевали сегодня. Вот. Это утром. 7 штучек. Вот. Еще 13 было вчера вечером. И еще 9 позавчера. Так что, в принципе, 30 штук Нормально. за 2 дня. Нормально. Рыбалка удалась. Приезжайте. Ну супер. Будет вам счастье великое. Здравствуйте. Значит, ну вот, закончилось 3 дня рыбалки на Рыбинском водохранилище, база отдыха Острова. Когда ехал сюда, хотел плыть на Лима. В первый раз, никогда раньше не получалось у меня это. Там, где ловил, его нет. Вот приехал сюда, были сомнения, потому что не знал, как и где. Но сомнения развеялись, когда встретился с персоналом базы отдыха Острова. Ребята рассказали, где, на что можно его ловить и нужно его ловить. Вывезли на точки, помогли расставиться. Вот. Поддерживали советом, делом. Итог. За 2,5 дня 30 хвостов. Вот. Я считаю, что это успех. Вот. Приезжайте, останетесь довольны. Всего доброго. Спасибо за гостеприимство, вот, доброту, отзывчивость, уют. Милости просим. Всего вам доброго.